Завезли его на СИЗО. А плохо ему, а сейчас ему плохо в СИЗО или нет? Или вы не знаете об этом? ну то, что его в СИЗО доставили, может и плохо, по здоровью пока в СИЗО мне не звонили. Хорошо, еще такой вопрос. Смотрите, я подавала запрос официально о том, чтобы мне предоставили все медицинские документы, как адвокату. Я могу у вас их получить? Он был уже в больнице минимум три раза. Медицинские документы после каждого посещения его больницы. По скорой помощи его уже три раза увозили. и нам их по да, у меня документация. Да. Как она будет у меня, что у меня сейчас и по нет, но я хочу что всем Отлично, нет. хорошо. Вот. Я жду сейчас, мне Хорошо. Ну вы сейчас мне подтверждаете, что он сейчас находится в СИЗО. Я могу туда подъезжать. Хорошо, я понимаю, потому что его уже ищет половина депутатов и все остальные. Поэтому сейчас мы все вместе туда выезжаем. Если его там нет, ну вы же понимаете. Да, понятно. Да, ну, я так понимаю, что вы старший следователь, да? Вы старший следователь. А, пока да. так. Да. А, к вечеру там у нас на 4 заслужения генеральное или в городской, не знаю, где будет, вот, то могу уже идти быть. Можете там, не быть, фотосоль, да, понятно. Не обращаю. Будем к вам звонить. Если не его не будет в тюрьму. Обязательно. Я вас срочно наберу. Обязательно. Хорошо, я вам обещаю. Да, спасибо, да, спасибо.